Давайте сделаем так, привет, привет. Но, Нет, всегда, в данном привет. случае у меня есть вопросы сейчас к вам. Я не разговариваю с этими молодыми людьми, потому что в данном да, случае я не да. вижу да, никаких оснований... А, а, а какой 102? Вы вот что, нет никаких оснований? что вы вызываете полицию? Вот у вас есть полиция. Вручим обовестку и показте свои действия. Давайте а вы не по будете условию. сейчас по повестку, Нас не по повестку. Есть. У вас есть ко мне вопросы? Есть, да. Я хочу проверить вашу. Отлично. Вы можете это сделать только в соответствующих законов случаях. И я бы хотел узнать в данном случае, какой из этих установленных законов случая вы мне инкриминируете. Мы проверяем у у пилянки. Это то, что вы делаете, да, наверное, Но сейчас, в нет, данном случае меня понял, интересует да, вопрос. 160 исход... постанова Кабинету Министров. Во-первых, не повышайте, я повышайте говорю, на меня голос. Во-первых, не повышайте я на говорю, меня, повышайте я на повышаю, меня я голос. Мы послушайте. отойдем. Я не хочу в данном случае вести нервотрепку с этим человеком, который повышает на меня уже не первый я раз голос. Вы это вы считаете нормальным спилкованием? Можно ваши документы? Я бы хотел узнать, кто этот человек, который вот это считает нормальным спилкуванием. Давайте ты мне свои данные. Документы. Нет, я пока что уже сейчас ставлю под сомнение ваши, в данном случае, полномочия делать такие вещи. Потому что когда этот человек полностью совершенно непотребным образом нарушают мои права. Во-первых, ваша представленность пока что никак не идентифицирована. Вы надели на себя форму, и в данном случае на пока форму нет... Ни... Одела, держава, будь ласка. Вы снимаете вот эту съемку зараз? Да, конечно. Чудово. Вам да. свои документы? А какие документы вы в данном случае, исходя из каких полномочий, вы мне хотите предъявить? Постанова Кабинету Министров 560, яка Я уже услышал несколько да, раз это да, название. Чудово. Вы да. гражданин Украины? В данном случае не считаю нужным отвечать на этот вопрос. Почему? Вы хотите спросить, почему я не считаю нужным отвечать да. на какие-то вопросы? Да. У вас есть полномочия задавать мне такие да. вопросы? Да. Покажите, пожалуйста, в каком документе у вас Покажите. есть полномочия задавать да. мне вопросы, почему Читайте. я не считаю нужным Читайте. отвечать на какие-то вопросы? Я что, это? что это? Вы из изнаказу, коменданта, ОДСа, да. ну что? Да. Что, да. Я, что я должен прочитать? Да. Что конкретно вы хотите мне показать? Покажите, мне показать? Покажите где вот там написаны эти полномочия, задавать мне вопросы и требовать ответов на мои личные данные. Читать, нет, не я хочу, я, я уверен, что там нет у вас таких полномочий. А то, что вы мне в данном случае даете бумажку какую-то и требуете, повышайте на меня голос. Ну, это будем прожи, диеты и будем, будем, будем ну, ваши вызывать, документы. Почему лицо? вы наружу что я вы, лицо? Пожалуйста, прекратите вы, нарушение я этим человеком моих прав. Я вы видите, что я он делает? Я Я Давайте ваши нет, документы сначала посмотрим и потом нет, решим, нет, не буду ли я вообще к вам обращаться, или мы сделаем по указанию данного человека, вызовем патруль, следственную оперативную группу, и далее запустим процесс того, что я зафиксировал нарушение того, что этот человек пытается меня оскорблять. Я буду снимать, предупреждаю нет, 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 нет. вас, я имею на это право. Вы сотрудник нет, полиции нет, и ведете общественную часть работы. И ваши данные в этом удостоверении, во-первых, не являются вашими вы личными данными. Назвать, вас, Могу, я но пока что я не услышал от вас ни не одного не основания, это. почему я должен и делать это в соответствии с законом и Украины. И Можно мне в данном случае, вот где там есть, у вас полномочия, без, у вас есть для этого... А 11.46, 11.47. Давайте да, мы да. вам повестку, вы вас повестку вам выучить и все. Вы там уже нет, спасибо, я не хочу. Что здесь, пожалуйста. Я настаиваю на том, чтобы вы прекратили. А этот человек меня сейчас схватил. Я требую, чтобы вы, пожалуйста, ваши документы. Я хочу зафиксировать. Я Требую, чтобы ты его показал. Да ваши документы, ваши документы. Я вам показал... Вы отказываетесь показывать мне документы? Так а почему вы в данном случае Нет. не хотите раскрыть? Послушайте, я это сделаю после того, как есть? вы представитесь. У меня да. много чего есть. Давайте в данном случае по процедуре, кто вы, и будем разговаривать, имейте полномочия. Либо вы полиция и в данном я случае закрываете я этот понял, беспредел, либо в данном случае ваши документы. документы. Ждем. Еще раз. Адреса место Одесса, улица Пушкинска, номер будинку. Вот номер будинку, скажи, пожалуйста. Алло. Что я, мы ждем? Номер, я задержан? Номер, номер будинку, да, полейка. вы сейчас задержан. На каком основании? 55, На каком основании я задержан? Я сейчас вас спрашиваю, как сотрудника полиции, если вы меня задерживаете. Или я не задержан? Вы пока показываете. На, на каком основании я вообще я должен что-то показывать? Документы. Я, во-первых, по послушайте, я не, вас я вас не хочу сейчас. Не вы не должны... да. документы. Это неправда. Это неправда. Вы отказываетесь. Послушайте, ну этот человек пытается меня оболгать. Я с вами не разговариваю. Назовите, пожалуйста. Сначала вы. Давайте. Во-первых, не до полного ознакомления. Во-первых, вы. Я к вас Смотрите. И вы будете А какой базе? Ваши документы, пожалуйста, я настаиваю. Да, вы не показали. Вы просто... Ну, я как я должен? Для полного ознакомления, пожалуйста, исполняйте пункцию функцию 18.3 закона о полиции. полиции. Нет, я Вы с вами сейчас разговариваю. Вы Я не видновляюсь Я в данном я случае требую того, чтобы все было согласно процедуре. Я говорю, 102. 102. Да. Если все Хорошо. Хорошо. А пока мы в данном случае я требую от вас объяснения, если я задержан, если. Мне по ЦК, никто, я с вами разговариваю, вы как же, с полицией. Я задержан никто. вами, как полицейским? Я, я а, с вами а, не нет, разговариваю. Есть нет, процедура в, в данном владе. случае. Нет, вы не представник да, влады. Вы в данном владе. случае военное лицо, верно? такие самые граждане, как и вы. Во-первых, вы не знаете, жаль. гражданин я или нет. Это во-первых. Вы не представили. Я имею право переверять эти документы. Потому это что я чей хочу чей жить ну, в правовой стране. Я хочу, чтобы и все и было в соответствии с и процедурами. И в данном случае, когда человек, который не имеет никаких прав делать определенные и вещи, требует от меня... И что? Что он показал? Бумажку? Давайте я сейчас вам покажу нет, бумажку и, нет, и буду нет. требовать вещи, на которые вы не имеете права. Покажи бумажку. Что? Почему вы решили что я должен что-то вам показывать на если каком основании вы говорите вот показать, бумажка наши. что вы хотите мне для показать для давайте, почитаем. давайте почитаем давайте почитаем ваш вы, документ читаете, ласка, конечно почему читаете. бы нет вы, и что вы, в данном, вы, данном вы, случае в этом документе снимать не можно без почему потому это что, что секрет этот То, документ для какой? службового называется так а зачем тогда вы мне показываете вы документ почитаете? для службового користувания который ко мне отношения не имеет если я не имею права его фиксировать вы Я я задержан, я задержан, я как у вас На каком основании? На каком основании? Вы не имеете права меня устанавливать особу без затыка. На каком основании я являюсь подозрилой особой? Потому что вы выконывать незаконные требования полиции и неизвестных людей. Какое законное требование, объясните. Нету там такого. там такого. Давайте откроем 32-ю статью. Что? Он Он говорит вы про закон национальной полиции. Чего вы, вы владите вещи, которые не влезли? Я, я, я хочу по процедуре, я хочу жить в правовой стране. И я в данном случае от вас требую в первую очередь исполнения законов. И вы в первую очередь, во-первых, даже не показали, кто вы. Хорошо, подождем. Во-первых, вы показали и не спрятали, я не смог ни зафиксировать, ни проговорить суть. Можете показать свои документы, подтверждающие вашего Давайте сначала с ваших начнем. Я, вам показал, я имею на это право. Я посвящен. Я вам показал так, я и что? Ну, так, кто вам это вам Вот я показал вам свои документы. Нет, нет, нет. Ну, ну что? Ну, ну, ну вот так вот вы показали мне свои. Вы считаете это нормальным? Если нет, я не задержан... так. Либо я задержан, и вы показываете документы, и мы составляем протокол задержания, или я пошел. И тогда в данном случае ну, здесь То есть, мы 102. вас, то, что вы делаете, меня не особо интересует. А почему не это? Я же нарушаю по... права гражданские ваши. А это мы с вами будем разговаривать Просят... отдельно. Вы вот сейчас по 102 поддержим, они меня задержат 102. По Поэтому вашей вы... просьбе. По вашей просьбе. Да. Какие вы все как, как вот. Я даже не буду с вами спорить. У меня И есть будто... что вам сказать, но вы я задержан. У вас есть документы? Я задержан? Да. Есть я задержан, полиция спрашиваю. Полиция. Я, вы, я у сотрудника полиции спрашиваю. Я задержан. У меня есть предозрение, что вы коррупционер. Да, все полиция приедет, да. выясни, все. Приедут, и... Вы меня сейчас задерживаете абсолютно, вообще не соответствующим образом. Протокол. Я требую составления протокола сейчас. Протокола задержания. Либо я задержан сейчас, и я требую протокола задержания, либо не тратьте мое время. Либо протокол задержания, либо, пожалуйста, не тратьте. Либо протокол задержания, либо, пожалуйста, не тратьте мое время. Я скажу это третий раз и уйду. Либо протокол задержания, и либо не тратьте мое время. Пил, когда Тогда полицию? это свидание. В руки уберите. Уберите руки. На каком основании? Я требую, чтобы вы защищали мои права. Это человек. Сидите возле меня. Сидите возле меня, никуда не идите. Я хочу проверить вашу особую и все. И вы пойдете. Я ж не знаю... Отходим от этих молодых людей за 10 метров. Показываем документы и прощаемся. И мы ждем... У вас документы есть? Что у нас все документы. Ну, ну. Ничего, что особо. Да. Мы переверяем фильм, я, я сказал, переверяю. нет, я не хочу, эти люди меня не что интересуют, что покажи, в данном случае они... Лежи сюда все документы. Нет, я, не я в данном случае я как проверяю как, вас не... и все. А мы отходим. Мы отходим. Нет никаких гарантий, что мои данные не уйдут третьим лицам. А вы я вы, не вы, в данном вы, случае. Ну вот. В данном случае еще открыто человек говорит. Нет, ну а вы где-то в отдали. Я кухелян. Я не буду говорить, куда пойдете вы и как кто. Давайте я оставимся не каждый не при своем мнении, пожалуйста. Куда я приду? Скажите, пожалуйста, мне меня же Пол Голый Мне тоже цикало. И месяц на сколько? Огромный 25 лет. Сколько мы будем ждать? Сколько Все мы приедем, Вы же хотели полицию, вот выкликали полицию. сколько ждать я знаю 2-3 давайте пока ваши документы посмотрим я вам вы показали но во первых я не смог ознакомиться и не смог это зафиксировать вы с моими документами давайте ваши посмотрим руками ну, не открываете а что вы меня откроете а я вас не имею права видеокамеру заберите почему свои документы потому что мои документы Ваши документы, если вы являетесь государственным служащим, являются всеобщим доставанием, которые вам и выдались для того, чтобы вы их могли показывать. А пока что я вижу только нарушение своих прав. Я еще раз поясню. Вы меня слушаете? Есть постанова Кабинета Министров. И ваши всякие. видно все эти А что это за подразделение? Можно узнать? Да, ну, занимайтесь молодые А человек. чего им... Я... Я в данном случае хочу узнать, кто эти люди и что они здесь делают. Вот кто, а этот человек? кто это человек? Кто это человек? Слушайте. Какого подразделения? Цивильского а, ну, это, это имните. А, что это происходит это? вообще? Ну, сидите возле меня, будь ласка. Сидите пожалуйста. будь ласка. На что? И часы уже прошли, когда провокации, съемки и все иное было. Не провокуйте, будь ласка. Не провокувати на что? Прошли, святки, не не на, на незаконные действия, представники власти. А ви такі робите? Що? Незаконні дії, ні. Дійсно. Навіть коли ви провокуєте, ми законно поступаємо. А що ви називаєте провокацією? Ви не пред'являєте свої документи. А кол... На... є хоч один документ, згідно з якому я вам маю пред'являти да. свої документи. Да. Давайте ознайомимось з цим документом. Будь ласка, без проблем. Без проблем. Ось є варіант отримати поїздку далі. Без проблем ставить Либо документы показать. Без проблем. Без я проблем. сказал, я легко да. покажу документы, мы отходим от этих молодых людей. Я да. не чувствую себя в безопасности рядом с ними. Да, мы же задели форму просто. Нет, вы ведете себя как да. люди, которые позорят форму, к сожалению. Точно. С вашей точки зрения. А вам смешно? Да, а что конкретно смешно? Расскажите. Мои выражения. У нас так, хотя бы что, есть вы? возможность форума на А ты даже не достоин ее носить. Газ right? Вот это ну, вы называете провокацией. Ну, смотрите, сюда, просто вот все затверждено постановы кабинету министров 16 что это? Что это такое? Порядок проведения призыва граждан на военную службу ну, и частную стабилизацию. Ну, Теперь дальше. Вы для себя знаете. Что я для себя знаю? ты Я показываю. Вы мне будете все читать? Нет. Ну так давайте месте. по делу. Я показал. Вы удоверились, что это Нет, документ? Нет, пока еще не доверил. Я пока все хочу документ? увидеть фактуру, а потом Хорошо. будем уже остальные вы, вещи видите, смотреть. Пошли дальше. Пошли дальше. Мы ну, потратим время на меня, у меня кажется все в порядке. Но ну, зато в данном случае у кого-то будет больше шансов вести себя на этой улице проще. Переверка рисковых бликовых документов. Сторинка 24, статья да. 49. В период проведения мобилизации уповноважена представник территориального центра. То, я... Да, безумно. Давайте все мы о... удостоверимся. Я забыл, да. как самоукраинское. Да, Лиза. мы будем дальше читать чи Не -не. давайте мы, Фу, ну, вы это же сказали вызов. про отдельные части. Давайте сразу на каждой проверять. Безумовно. Ось Безумовно. Я, будь ласка, полноважная особа. Где написано, что полноважная особа? Я представник территориального центра. Посвечение. Это ну, посвящение что? Я Посвеч... вижу фамилия, я вижу. Ну это бумажка, которая вообще ее а распечатает. Мы... Ну, посвечения. можно вы что ну, это такое? Ну это даже смешнее, чем а, вы слышали, что есть соответствующие распространения? Нет, нет, нет. Мы не будем дальше двигаться. Нет, давайте посмотрим образец удостоверения, которое в данном случае должен быть у вас. Я вам показал его. А Давайте образец посмотрим. Пошли, поехали в ТЦК, мы вам покажем там. Конечно. А что нет? Ребят, все, ждем полицию. Ждем? против? Сколько ждать? Три-три а, ну они не да. приедут. Мое предложение пока в силе. Не, мое тоже. Но я не хочу, они меня напрягают. Я вы ставите сюда, я пробываю в дания. Я по буковкам вожу. Я думаю, документов вот, это уже будет ну давайте мы сначала удостоверяемся в самом наличии потому что мне друзья говорили что полиции не обязательно иметь документы ну с собой у них есть база по которой будет видно и фотографию и остальные вещи а еще что друзья вам говорили да как вы любите влазить в чужие разговоры серьезно а -а -а я просто неоднократно меня проверяли сотрудники полиции, и в данном случае документов для этого никаких не надо. Если вы этого не знаете, то пожалуйста, ну свое. Do... Is... Ну конечно, ну подтягиваются But документы, подтягиваются a... фотографии, ну как бы и все остальное, поэтому. У вас, а не у меня. Мне для этого достаточно. Есть я в базе, я что, не знаю, есть я в базе или нет? Поэтому. Зато веселое видео. Приехало. Приехало 102. Я не дочитал там до конца, что там в постанове написано. Рассказать да. на словах? Да, объяснить. Рассказать на словах? Что именно вы хотите мне рассказать на словах? Что кабинет министра министра написано дальше? Да, ну, то, что вы рассказываете, и этому верить ну... нет никакого смысла, поэтому... Вам вручат полицию, и вы... Субтитры